Бруно Бучелати, сегодня 8 марта, День женщин, праздник для тебя и для моей дочери. Давай не драться, давай жить мир. Только дело в том, что я парень. На! Тобі пизда. Дикая села. Что происходит? Я понимаю, что у тебя много обид, но да, я изменился, и я хочу стать хорошим отцом для своей дочери, и я хочу быть хорошим боссом мафии. Я прекращу с наркотиками, а ты возвращайся к своей банде. Ты им нужен, а я нужен своей дочери. Как тебе такая сделка, Бучелати? Хорошая же. Ты не можешь отказаться. Ля, смотри, какие у меня пиздатые способности. Тебе ж меня не победить. Так что давай просто согласись. Давай, давай, пожалуйста, давай. Хорошо. А теперь можешь забирать мою дочь и идти. Я потом сам ее навещу. Джорно, здесь нет криминала, можешь не переживать. Я тебя понял, Бучелати. И я так рад, что все стало хорошо. Надеюсь, у них будет все нормально. Счастья им и удачи. Я хочу с уверенностью сказать, у нас получилось задание, теперь мы можем возвращаться. Я надеюсь, ты не шутишь. Да нет, все нормально, теперь садимся на лодку и уходим отсюда.